девушка молодая влетает в гастроном. И вы слушайте, у вас есть книга восторгов? Это что перепутали? Книга жалоб. Нет, книга восторгов. Нету. Так надо завести. Вы знаете почему? У меня моя, моя свекрова, Захаровна вчера отравилась вашей колбасой. Это, кстати, один из немногих анекдотов про свекрух. Потому что о тещах анекдотов, говорится, бесчисленное количество. А про свекрух анекдотов почти нет, да? Оце я кожен вечір молюсь Богу і дорікаю, як він мог создати, говорить, Гітлера, говорить, Катіла, і маю свекрова Агнесу Захаровну. А пратьось вала, те, що приїжджає до дітей не так часто, живе далеко. Хто радий її бачити, хто не дуже. Дружина, звичайно, це ж її мама. Вона каже чоловікові, коханий, йди прогуляйся з мамою, покажи їй місто, де ми живемо, парк. Може поїдьте на атракціони в сусідній район. Чоловік каже, це не допомагає, я вже пробував. Вона все одно дорогу додому знаходить. Забрав <риклад> Бог Адама і Єву. Говорит, у меня к вам, для вас есть два подарка. Адам, тебе подарок такой, ты можешь писать стоя. Адам, серьезно? Да. Он раз подписал, подбежал в угол, подписал под пальму, там, там побежал, выбежал на улицу, пум, потолок. Все писает, бегает. Бог смотрит, говорит, Ева, у меня у тебе был тоже подарок, мозги, но я его отдам, отдам, иначе он тут все обос в Житомире торговали на рынке и там заработали там некую сумму, 5 тысяч долларов. Еще, и не успели на автобус, который идет в Киев. пешком все-таки 130 км далековато. И страшно с деньгами. То есть на автобусной станции, евреи, в Житомире, мало ли что. Находят синагогу и говорят, Рэбе, мы там не просим о ночлеге, мы просто хотим оставить деньги, пойти. У нас там 6-15 автобус на Киев пойдет. Мы потом без 10-6 заберем. Он говорит, то а сколько денег? Он говорит, ну пятерочка. Хорошо, я сейчас только прихожан соберу, чтобы приследить. Боже, рыба, мы в храме, мы верим. Нет, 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 нет. Собирай прихожан. Собирается прихожан, он говорит, прихожане. Вот эти два еврея дают мне вот эти пять тысяч долларов, которые я при вас кладу вот в этот ящик комода. Все видели? Да, все видели. Все, спокойно, давайте. Без 10 шесть приходите, я уже спать не буду. Без 10-6 приходят, переночевали на автовокзале, стучаться, никто не открывает. Достучались, ребята открывает, говорит, что надо? Ребята, это ну, мы, мы же там вот оставляли в час ночи там деньги. -то. Я вас первый раз вижу. Как это первый раз, ребят, ты собирал прихожан в час ночи, чтобы при них вот все при Я собирал прихожан, а ну сейчас соберу. Собирать, говорит, прихожане. Вот эти два жида рассказывают, что я вас вчера собрал, взял у них пятерочку и положил в этот ящик кому-то. Было такое все? Нет, не было, не было. Все разошлись, эти два в шоке такие идут к дверям. Как так могло произойти? Мы вообще не поймем, что произошло. Подходит, говорит, заберите свою пятерку, она мне не нужна. Я просто хотел вам показать, какие сволочи у меня прихожане. Тут есть чернуха такая по поводу всех этих адвентистов седьмого дня, христиане, веры, и евангельцы, там, посольство Божие и по списку, да, как бы. Когда, то есть, ну, один из, из, этих конфессий, то есть, как бы, попадает в рай, вот, и апостол Петр ведет его за руку. И говорит, вот здесь у нас за этой дверью, здесь у нас находятся православные, вот за этой дверью у нас находятся католики, а здесь, давайте тихонечко пройдем. Он говорит, а что тихонечко? А тут штуди. Они думають, що вони одні діти. <риклад> Українське мальовниче село де дівчинка, веде корову. То таке ще є екзотика така в селах. Веде корова, корова рветься туди, сюди, бідне дитя ледве втримує. Іде назустріч священник. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, Богу Святому. А коли ти дитинку ведеш ту корову та веде її до бика, скажи, а не міг би татку твій то зробити? Ні, мусить бути бик. Весілля, ну значить, вся родина сидить, молодий, молода, Ось, Ну, і та мода. Звертається там, до гостей і каже: зараз хочу надати слово найстарішому мешканцю нашого села, який тут є на весіллі, там, пану, дідові Миколі. Хай він щось скаже. Ну, і, значить, дід Микола, там, я бажаю молодим много щасті, свята, значить, там, много блага і літа. Ось, ну, а також хочу. Останнє моє заповітне бажання, щоб молода зробила мені так, Гоба, тиша. Такий встає е брат молодої, такий Микола, красень дуб, тако піднімається за столу, а старий Нє-нє-нє-ні, -нє -нє, іменно молода. <рив> Підходить як то синок банкіра. своему отцу, говорит, батя, говорит, вот я что-то не могу понять. Смотри, вот, допустим, вот у нас, да, э, мы так живем с тобой, круто, да. Вот, а ты чем занимаешься? У тебя в банке чужие люди, держат свои деньги, да. Собственно, вроде ничего нету, правда или нет? Откуда же тогда вот у нас яхты, вилла на канарах, понимаешь, вы с мамкой постоянно отдыхаете на Бермудах там. Я, говорит, учусь в такой элитной школе, вообще все эти дома. Говорит, сына говорит, пойди к холодильнику принеси сало. Ну, тут пошел, принес сало. Банкир говорит, теперь отнеси сало в холодильник. Кто-то сало в холодильник, говорит, папа, что-то не могу понять э, темы, говорит, что принес и унес сало из холодильника, говорит, посмотри на пальчики, пальчики это жирненькие. <говорит> Самолет полет, Стюардесса заходит в кабинет к летчикам, говорит, ребята, говорит, у нас террорист с бомбой на борту, говорит, блин, первый. Ну что он требует? Да пока ничего, только парашютами спекулирует. Директор говорит секретарше, соберите руководителя отдела срочно на экстренное совещание. Она говорит, хорошо, сейчас по селектору, мне по селектору долго, давай по одноклассникам. Если честно, самые смешные анекдоты о блондинках, от блондинок. Девочка, как тебя зовут? Сейчас, сейчас. Алина. Алиночка, а что это вы там вот мычали там перед тем, как сказать, как зовут? Но я вспоминала. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Алина. Две я блондинки Ну, это очень классно. Две студентки-блондинки. Там все готується, пише, там вторая рядом там щось вчить, вона. блин, Слушай, як пишется Ірак чи Іран? Та така, а. Ти знаєш, і так, і так пишут. Дівчина просить там свого хлопця, любий, а подаруєш мені на день народження щось таке. Щоб я такою правою ніжкою легенько натиснула, і воно раз, і поділка, е, на, стрілочка зразу на поділку 100 зупинилася. Хлопець стоїть, Ну, Терези підійдуть. Українська народна байка. Мав чоловік дружину, але вже дуже була вередлива. І от вона заслабла. Чоловік та твоєю. Жіночкою коханою труситься, бігає, каже, може б ти борщуку з'їла, не хочу. Може б ти картопельку з'їла, я зварю, тобі, може, підсмажу, ну як хочеш, стушу не хочу. Каже, слухай кохана, а може би ти з'їла гіменце. Ну іди принеси, каже, побіг, приніс, наїжд. А ти посолив? Посолив. А ти поперчив? Зараз приніс перцю, поперчив. А ти покуштуй. Взяв ложкою, зачерпнув чоловік такий витривалий, терплячий, вже все для дружини. Попробував жує. Ну як, добре? Та гімно, як гімно, не хочу. <ріпи> <ріпи> а я тут не рассказывали вам історію, ну такая вона взагалі звісна, але... Но... Причем все рассказывают как свою. Нам тоже рассказывал один известный музыкант, такой Саша Балабан, который группа Ариэль. Ну, короче, один город, там они в гостинице, ну, как обычно, все, да? После концерта тусня, значит, девочки местные, все, все в номере, все, все гуляют, пьют, все. Ну, и кто-то там, значит, диванчик в номере. Ну, кто-то пропалил, просто затушил туда сигарету. Ну и они утром встают, блин, прямо посреди дивана, вот такая дырка. Что делать? Это же такой скандал. Это советские гостиницы, это ж, ну все, это значит администратор, это куча денег сейчас будет. Ну, что делать? Они, значит, пошли куда-то на стройку, значит, где-то раздобыли пилу, пришли, значит, распилили по кускам, по частям этот диванчик, по частям. В свои, значит, сумки с под барабанов по кускам этот, это сложили, выносили, типа, ну, там грузят барабаны, там что-то такое. Вынесли, значит, выкинули. Это место взяли мастику, натерли поставили вот так стулья, значит, там что-то там вот это вот распихали, все, утром, значит, следующее утро приходит это проверять, значит, все ли хорошо. Так, взял стаканы, ел полотенца. Так, я смотрел, ну же непонятно, как бы первым, а, все нормально, все, ехали. Такой случай был интересный, в Большом театре ставили, причем я не помню точно, то ли Ивана Сусанина ставили, то ли ставили что-то такое тоже, значит, связанное с эпохой какой-то. И, в общем, такая у них была фишка, Они, кто-то из таких князей, по-моему, или из царей выезжал на лошади, прямо на сцену. Сцена большая, огромная такая. И она сделана слегка вот так под наклоном, что сыграл немаловажную роль во всей этой истории. И, значит, короче, идет какая-то ария, кто-то поет, музыканты играют. И вдруг лошадь начала очень громко писать, извините за выражение, прямо на сцену. Но это полбеды, но поскольку сцена наклона, то все по теклоному... Музыкантов. И оттуда послышались крики, за эту зарплату, на последних чертовой матери, в общем, с этими скрипочками все. И потом вдруг такая глушительная тишина, и из зала кто-то сказал, а может лошадь была права?